вот, с акустической версией группы «Иначе». Опять же, Николай у нас поучаствовал в летних акциях. Он и в больнице, да, участвовал? Участвовал. Вот, и участвовал вместе с коллективом и без... Вот, у нас еще был концерт в парке, в этом, какого, Филевском. Вот там с группой они сыграли. Вот. Так что вот участник летних событий Николай Подорожский, и вот часть, ну, представляю. То, что... Ну да, я часть группы «Иначе», которая играет акустику, это на басу Алексей Черников, скрипка Дарья Сорокина и Анна Подорольская на клавишах. Ну, сыграем вам сегодня несколько песен. Первая из них такая осенняя, в общем, погода шепчет, называется «Предчувствие осени». Ветер сегодня сам не свой, словно чего-то выжидая, прячется в чаще городской. Предчувствие осени на небе просветит почти обессилевший, дожди роняя ввысь. Предчувствие осени в этом краю земли легко потеряться, куда сложнее найтись. Город остывая бросил, как будто невзначай, в поисках призрачного рая. Ты здесь смотри, не заплутай. Предчувствие осени на небе просвети, почти обессилевший, дожди роняя ввысь. Предчувствие осени в этом краю земли легко потеряться, куда сложнее найтись.